очень возмущены и э, не знаю точнее не знаю как руководство в первую очередь крыма себя поведет в сложившейся ситуации э, казаки крыма очень беспокойны, ну и готовы готовы действительно но если там творится без наказ я не знаю, на людей нападают, но я думаю, все все собрались в команду. Ждем, как бы, от вас. Это замечательно, прекрасно. Спасибо вам за ваш патриотизм, за ваше отношение к Крыму, к автономии к нашего государства. Мы видим, видели последние дни, что происходит на Украине, когда за один день 77 трупов, как с одной, так с другой стороны. Завтра будем провожать последний путь наших работников вверх это внутренних войск герои, герои театра. 9, 9, часов начинается понедельник. Никому не нужно, чтобы война пришла с улиц Киева на улицы Крыма, на Крымский повоз Поэтому в Верховном Совете Крыма И создан штаб, я занимаюсь этим вопросом, занимаюсь формированием народных крымских добровольных дружин. На следующие день у нас будет не просто сбор, а будет построение, будут проводиться и штабные учения и так далее. И безусловно, это отдельный поток, потому что есть у нас афганцы, есть у нас по профессиональным направлениям люди. И, конечно, только низкий поклон казачеству, с которым мы уже работаем, и были ситуации, когда и это здание казаки помогли, потому что была попытка и были мысли захватить, казаки помогли и отстояли, и дурные мысли ушли на людей. Я сейчас я знаю, не хочу их называть, это люди. Крымский, но хозяева у них за пределами Украины. Были, да, а да, можно да, все-таки да, поконкретнее? Да, Что вы будете делать? Это все общие слова. Мадам, мы сейчас не о партии региона говорим. Сударыня, имейте честь. не имейте честь. Вопрос задан.

Вопрос такой сразу к вам, Юра, потому сюда. что да, многие я, я, казаки, да, это в основном подготовленные люди, которые прошли военную подготовку, и в том числе э, в системе МВД. Пенсионеры, здесь очень много пенсионеров, пенсионеров. Вопрос сразу. Э, понятно, что общие слова, мобилизация, какие-то непонятные группы самообороны, это все понятно. Но это все на слова. Киев мы уже проиграли. Столицу уже фактически, де-факто, мы проиграли. Мы сейчас стоим за Крым. Мы туда не поедем, но не надо. Наша земля Крым. Независимо задача, от того, за Татар, за Болгар, за евреев, без разницы. Мы за народ Крыма. Нам нужны конкретные ваши какие-то предложения, наверное, чтобы казаки в первую очередь вместе с силовиками принимали уже участие, для того, чтобы не пропустить вот эту э, на украинском наволочке на территорию Крыма все правильно. Я Дополю, Значит, Ваши бросим, бросим. А бросим? Ваши возможности сейчас это обеспечить. Да, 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 обеспечит. Поймите нас правильно. понимаю. Понимаете, я если вдруг завтра случится по-другому, так как идут люди. Мы вас призываем к тому, чтобы вы сейчас уже обратили внимание на нас. На активных людей, на казаков. Только давайте мы это систематизируем для того, чтобы у нас были кто главный, кто заместитель, кто сотник и так далее. Хорошо, у, нас, у, нас, у, у, нас в, у нас все есть. Кого вы, будем штампом от нас? Вы, вы, вы кого вы дадите, все, со мной контактируйте. 24 телефон, часа телефон, Все, я потому я что я, мы я, с вами я, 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 можем выдвинуться за 2 часа быть в Терчи да или в Черноморском районе, в любой точке или мы мы в Армянске. И принимать, потому что у нас координация. Мы уже призываем СБУ. СВО. А, и... говори, заняться Literally! делом. Не говорите, говорите. Заняться делом конкретно. Крым был примером, есть и должен быть примером и, дальше. Это и будет очаг стабильности. Вот при такой нашей позиции, гражданской позиции, при любви к Крыму все таки будет. Да мы вас поддерживаем давайте, целиком и полностью. Давайте, давайте, вы обратите на нас внимание, это, вы поймите, что мы есть. Самое главное, что Понимаете? Крым не слили. И даже, то, Могилев, главное. Не, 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 не даже то, что господин Могилев... Это недопустимо. Не даже не то, что господин Могилев негативно очень не говорил слова, ну потому что я... Могилев некрасиво сказал о казаках, но пускай знает что мы в Крыму есть, и мы будем, и мы со своей земли никуда не уйдем. И он ошибается, Очень, он ошибается когда думает, что я буду охранять свой двор на коне или шашке. Весь Крым – это мой дом, понимаете? И все, кто в нем живет, и все, кто в нем живет, и все, кто в нем живет. Я кто в Крыму живут, это мои братья, понимаете, и сестры. Я буду за них воевать, я буду отстаивать их свободу. Я, я, я вас, я вас а попрошу. Действительно, Тамары, конечно, я извиняюсь, все горячие люди и все, ему, все, все эмоции. Все да, правильно, Атаман сказал, что, что, мы что мы вы, конечно. пожалуйста, тоже видите нас. Не одну сторону только, но и вторую. Мы готовы оказать содействие по охране своих семей, своих домов, своей земли. И ваших ну вам да. поклон. А Честно, поселков крымских татар вы тоже будете охранять. Конечно! Обязательно. обязательно. Да, мы. Тогда мы создаем, мы я, добрый, я, добрый, я, добрый, я, добрый, я добрый, я добрый, я я я добрый, я мы, мы, мы не не мы делаем, если мы вместе, а троится, вы рука, вы вы собой, а мы мы будем решать между собой. Мы хотим мира здесь, правильно? Мы не хотим, чтобы мы здесь пришли. А Бандеровцы Мы не хотим, чтобы Россия сюда, не идут. Что а, сюда не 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 идут. а Бандеровцы сюда идут. Россия сюда идет. А Бандеровцы идут сюда. А кто такие Бандеровцы? Бандеровцы. Кто вам мешает, как Римскому Татару? Бандеровцы. Западная Украина. Они сюда ползут. Бандера, национальный герой Украины. Ну не на все Украинских татар Путин героем никогда не будет. Бандера будет. Там, и российских флаг не будет. Да. Вы, понимаете, вы понимаете, что вы говорите? Да. Да. У нас у не говорите, говорите. в Добровской долине с нами другие а живут. В Я не хочу, чтобы на фонтанах вооруженные люди отгоняли У нас в на

Здесь, здесь, здесь. Я, В очередь, я повторяю вам уже третий раз. когда до этого не брали мини Основная задача – это экономические полномочия автомобиля